Ну не могу сказать, что Азот удивил нас. Меня какими-то моментами сами удивили, что мы настолько жаждали, настолько хотели друг другу помогать, что не, не, несколько раз, ну несколько раз, довольно много раз игроки Азот оставались свободны. Да, и бросали. И просто в таких играх, как команда Азот, как я говорил, надо терпение, надо помогать когда-то, надо помогать, один а что-то выдумывать. Да, и насчет этого... Но ну, Азот моментами нам так хорошо нервы потерпал. когда да? ну, мы успокоились, когда начали делать то, что мы умеем лучше всего, играть в баскетбол, а не думать на поле, тогда все было в порядке. Я не могу не хочу отметить одного. Миша очень важный, очень важный игрок нашим, скажем так, команде, нашей ротации да, без него я не могу представить, и я жду, команда ждет, нам нужна него помощь, да, и сегодня была реальная помощь. Миша был одним из, ну, одним из тех, которые, благодаря кому мы держались впереди вроде. Я жду, когда Сергей, когда Миша будет играть так, как в прошлом году, как бы привыкли видеть, и я уверен, это сейчас будет, сейчас после этой игры, все-таки победы никогда не могут быть, много побед, да, и хорошие эмоции это дает, и Посмотрим. Как финал, есть финал. Это одна игра, это не серия финала, да? Так что одна игра и все может случиться. Просто как бы хотелось победить при своих болельщиках, хотелось показать красивый баскетбол. Где-то в первой половине что-то у нас не получалось, где-то были у нас огрешности. Но вторую половину мы вышли сконцентрированы, И за счет этого добились положительного результата и теперь мы уже как бы все это прошло, готовимся на следующую игру. Завтра будет нас ожидать еще, думаю, сильнее соперник, чем сегодня. Что я хотел бы выйти достойного, что Донецк, что Гаверло показывают хороший баскетбол, поэтому кто победит, тот и будет. Как бы, кубок, чемпионат, это все равно победы, это все равно какое-то звание. Ну, как бы, я думаю, что это больше для эмоционального состояния, потому что как бы уже половина сезона позади, кубок как бы будет одно из приятных мгновений, которое способствует дальнейшим победам.